получила свой подарок. Вообще, я уже вижу через вот эту штучку, какие ему там красивые, всегда мурашки идут. Блин, что, пойдем выбирать, куда повесим? Вообще, распаковка — это самая крутая вещь. Опять мурашки идут, представляешь? Оп! Это надо, знаешь, как в фильмах, и рвать потом. Так, блин, даже жалко. Оп. Тимка, ты готов? Смотри-ка. Вау! Да, смотри. Кто это? Кто это? Папа? А где Тима? Класс. Вот он, Тима. А это кто? Мама. А это? Даня. А это?